Ну вот мы подкрались. С утра надо отмедарась. Зараз. Страшно. Так и написано. Вот человечек, вот снарядик. Is on its way. Constant communication between the turret office and radar. Запомните. А это канистра. А это табличка. Ну, а здесь обитает капитан. Пойдем посмотрим. Ну, а тут картинка салютов. Вот, умеет будет стрелять. В итоге часто приходилось спасаться бегством. В спокойной обстановке старший офицер спокойно руководит. По всей Danger area. Пакт для расстрела. А это, собственно, ракета «Гарпун» противокорабельная. Жестяная какая-то. Гуляш. Булочки, стулья.